Здравствуйте! В прямом эфире новости Татарстана, в студии Даяна Саитова. И мы начинаем с истории ТССР. 20 апреля 1958 года основан футбольный клуб «Рубин». В то время команда называлась «Искра» и базировалась при 22-м авиационном заводе. В первый сезон выступили в зоне первенства СССР. Свое нынешнее название клуб получил в 1964 году. Он дважды выигрывал чемпионат России, а также становился обладателем Кубка страны. В этот день, в 1976 году, указом Верховного Совета ТССР Челнинский район переименовали в Тукаевский. Это было приурочено к 90-летию со дня рождения народного татарского поэта Габдуллы Тукая. Райцентр при этом остался в Челнах, отдельном городе республиканского подчинения. А мы переходим к событиям этого дня и коротко о главном. На работу, как на праздник. Христос воскрес православным. Почему татарстанские аграрии даже на Пасху в поле, узнал Рамиль Шайдуллин. Пассажиропоток держать под контролем, а безработных привлечь к благоустройству. Будем привлекать желающих на общественные работы, желающих, которые потеряли работу. О чем сегодня говорили на заседании оперативного штаба в Казани, расскажет Зарина Ахметова. Парикмахерские республики снова открыли свои двери. Все работают в масках, расстояние все держат. Как попасть в салон красоты в период самоизоляции, безопасно ли это, расскажет Юлия Муратова. 27 миллионов саженцев в честь 27 миллионов погибших. В этом году 75 лет Победы. Вот решили, как говорится, поучаствовать в этой акции. Как проходит акция «Сад памяти» в период пандемии, увидела Алия Хайрудинова. Носят маски, обрабатывают руки, сеют в поле. Аграрии Татарстана продолжают работу, несмотря на пандемию. Вместе с ними на поля выехал и Рустам Минниханов. Президент оценил работы на юго-западе республики, в Буинском и Дрожжановском районах. К слову, они в числе лидеров по севу. А вот в Агрызе и Менделеевске еще далеки от завершения даже подкормки. Выполнено на 58 и 50%. Христос воскрес православным. Звучат поздравления, но приходится обойтись без куличей и лакомств. Все в целях безопасности. На руках аграриев перчатки, на лицах маски. Пасху они встречают в поле. Сейчас на счету каждая минута. Обработка полей, работа по животноводческому комплексу – это непрерывный процесс. Сеять надо, продукцию животноводства надо производить. Пока еще ни один не отказался, что кушать не будет. Задача завершить баранование да обработать участки с влажной почвой. Уже засеяны 40 гектаров сахарной свеклы, взошли больше 16,5 тысяч гектаров озимых. 100% все подкормили, приступили к кировому посеву. Они 7,5-8,5 дают. В этом году попробовали сейчас купить 60 голов метелей с Ленинградской области. О том, что в сельхозпроизводстве все связано, говорит и вот этот молочно-товарный комплекс. Осенью выращенное зерно пойдет в том числе и на корм как коров, так и телят. Президенту показали недавно построенное родильное отделение, что увеличило производство молока, поголовья и мяса. Праздник вот в таких условиях приходится. В ограниченных. В полях и дрожжановцы. До светлого праздника они завершили подкормку озимых, обработали почву. Сейчас продолжают посевную. В деле все меры предосторожности. Метод борьбы только один. Предохраняться, вот перчатки, обработка, маски, ограниченный контакт. В местном зернотоке есть еще 1000 тонн семян, однако поля района уже засеяны. Больше 62 тысяч гектаров. Больше тонны молока в сутки перерабатывает местный молочный цех. Его открыли 5 лет назад, дав работу 6 местным жителям. Президент оценил выпускаемую продукцию. Дрожжановские ряженку, кефир, сметану, сыры и йогурты. Рамиль Шайдуллин, Давид Абдуллин, ТНВ, Буинский, Дрожжановский районы. А сейчас перейдем на поле боя с пандемией. В Татарстане 39 новых случаев заражения коронавирусом за последние сутки. Об этом сообщил Оперштаб республики. Известно, что 11 новых пациентов госпитализированы. Другие 28 остаются дома под постоянным наблюдением медработников. 10 человек вирус подхватили на выезде, остальные заразились в республике. Больше всего случаев в Казани, их 18. В России за сутки заболели 4255 человек. Это на 1792 случая меньше, чем днем ранее.
Почти 8 тысяч нарушений зарегистрировано в Татарстане с начала режима самоизоляции. Возбуждено 12 уголовных дел за продажу фальсифицированных медицинских изделий. Еще 10 за подделку документов. Компании, как выяснили полицейские, давно закрылись. В отношении нарушителей были составлены протоколы. Теперь им грозит арест до 6 месяцев. Российская вакцина от коронавируса может появиться к середине июня. Об этом сегодня сообщили на видеоконференции Владимиру Путину ученые-вирусологи. Эксперты рассказали, как они оценивают ситуацию с коронавирусом и какие меры для борьбы с пандемией можно было бы предпринять. Как доложили, отечественный препарат от коронавируса сейчас проходит доклинические исследования. К 15.06 выйти на возможность государственной регистрации данного препарата. Мы сделаем все для того, чтобы ускорить все необходимые административные процедуры. Если потребуется, я так понимаю, что потребность такая есть, выделим и дополнительные ресурсы. Пик еще не пройден. Регионы отстают от столицы примерно на 2-3 недели. Сейчас в 45% новых выявленных случаев заболевания проходят в бессимптомной форме. Владимир Путин поручил к началу следующей недели развернуть в регионах весь дополнительный коечный фонд. В Татарстане принять пациентов готовы 26 медучреждений, где оборудовано свыше 3000 коек, почти половина с аппаратами ИВЛ. Нужно сделать все, чтобы сгладить сократить срок прохождения через так называемое плато, когда фиксируется наибольшее число новых заражений. Рустам Минниханов сегодня посетил блок интенсивной терапии РКБ. Он был открыт 17 апреля. В нем проведен ремонт и есть все необходимое оборудование для лечения тяжелобольных пациентов. Это 7 коек с аппаратами ИВЛ и КМО. Эта машина выполняет функцию легких и сердца и снабжает кровь кислородом. В отделение также завезены рентген и УЗИ-аппараты для своевременной диагностики. Рустам Минниханов подчеркнул, что республика готова к любому сценарию развития событий с коронавирусом. Что мы можем просто пациента отключить от аппарата ИВЛ и обеспечивать полностью кислородную потребность в течение 2 недель. Молодцы, хорошо сделано. Достойно. Президент республики сегодня также встретился с врачами ситуационного центра медицинских катастроф, основанного на базе РКБ. Этот комплекс уже 8 лет ведет консультации для врачей с высокой квалификацией. Но с 1 марта этого года на него возложены функции дистанционного консультативного центра по анестезиологии и реаниматологии. Врачи консультируют тяжелых пациентов во временных инфекционных госпиталях. За это время центр провел уже более 30 таких консилиумов. В ближайшее время будет только увеличиваться нагрузка. Полностью она будет на работников здравоохранения. Поэтому вам терпение, но мы всегда рядом. Поэтому все, что необходимо, мы будем принимать все решения. В Казани под наблюдением медиков из-за коронавируса остаются 747 человек. Более 7 тысяч сняты с контроля врачей. Об этом сегодня рассказали на заседании городского оперштаба. С начала апреля поступило 11 тысяч заявлений на регистрацию как безработных. Подробнее о том, чем живет столица в период пандемии, расскажет Зарина Ахметова. Последние 2 недели фиксируется снижение числа регистрируемых преступлений. Много нарушителей режима самоизоляции. На более 1000 человек составили протоколы, а 342 казанца уже побывали в суде. Не пугает коронавирус и владельцев заведений. 3 руководителей общепитов привлекли к ответственности. Продолжается работа по ограничению межмуниципальных перевозок пассажиров, а также соблюдению ограничительных мер движения легкового транспорта по территории города. Не задействовано в жизнеобеспечении населения. Для оказания помощи зараженным в городе есть все, отметили в исполкоме. Пожилым старше 60 лет с признаками ОРВИ проводят компьютерную томографию легких. По состоянию на 19 апреля 2020 года под медицинским наблюдением находится 747 человек. Прекращено медицинское наблюдение всего нарастающим итогом за 7360 человеками. Помогают врачам предприниматели. Гостиницы предоставили им лучшие номера, рестораны, обеды, а таксисты – бесплатные поездки. За время пандемии таксистами было выполнено около 18 тысяч вызовов. Ильсур Раевич, хочу отметить, что пилотный проект с Яндекс.Такси, инициированный именно мэрией города, оказался настолько успешным, что наш опыт был распространен на другие регионы России. Так как многие предприятия столицы снова начинают работать, растет и пассажиропоток. Чтобы избежать столпотворения в автобусах и на остановках, количество транспорта должно быть оптимальным, заявил сегодня мэр столицы. А вот казанцам нужно будет серьезно задуматься над своей защитой, потому что появляться в общественном транспорте без маски теперь запрещено.
Обвала на рынке труда пока нет, отмечает мэр. Тем, кто остался без работы, подготовят дополнительное предложение. Скоро начинаем приступать к работам по благоустройству. Мы с Ильдаром Саиджановичем говорили и с вами о том, что будем привлекать желающих на общественные работы, желающих, которые потеряли работу или источник заработной платы. Пожалуйста, прошу подготовить предложение. Подать заявление по безработице можно удаленно. Для тех, кто потерял место работы с начала марта, пособие за апрель по июнь составит 12 130 рублей. Зарина Ахметова, Ренат Сафин, Вадим Илларионов, ТНВ, Казань. У туристов из Таиланда 16 апреля прибывших в Казань тесты не выявили коронавирус, сообщает республиканский штаб. Пока все прибывшие продолжают находиться на двухнедельном карантине. Напомним, 111 пассажиров рейса из Бангкока на той неделе были размещены в казанском санатории. Это туристы из разных регионов страны, среди них 17 детей. По прибытию у них сразу взяли анализы на COVID-19. Сегодня стало известно у всех отрицательные результаты. Очереди в почтовых отделениях. Что это и почему почтовики утверждают, что это персональное решение клиентов? Читайте в интернет-газете «Реальное время». С этого дня в республике запрещено находиться без масок в торговых центрах и общественном транспорте. Такое постановление подписал премьер Алексей Песошин. Новая мера борьбы с коронавирусом продлится до улучшения эпидобстановки в регионе. Уже больше 5000 противоэпидемических костюмов пошили на КАМАЗе. Автогигант организовал эту работу на всех мощностях в Челнах. Так, например, на кузнечном заводе этим заняты более 30 человек. Шито 310 костюмов. Комплект состоит из халатов, фартука, рубашки, брюк, бахил, нарукавников, шлема, шапки и пояса. Материалы поставляют предприятия республики. Сегодня в Татарстане открылись парикмахерские салоны красоты. Однако все они должны соблюдать строгие требования. Дистанция между клиентами, гигиена на рабочем месте и использование средств защиты. Постричься пока непросто. Как это сделать, выясняла Юлия Муратова. Они снова вышли на работу, чтобы создавать красоту. Так стилисты-парикмахеры сегодня наконец вновь встречают своих клиентов. Среди первых посетителей Мухтар Галиев. Увидел, что все чисто и за свое здоровье не переживает. Все требования выполняются. При входе моют руки, все работают в масках, расстояние все держат между собой. К сожалению, к большому сожалению, приходится в таких условиях. Но это наверняка такая необходимость, которая не позволит дальше распространиться данному вирусу. Салоны и парикмахерские сегодня открылись по всей республике, но с соблюдением строгих правил. Между клиентами безопасное расстояние, после каждого дезинфекция. Сотрудники каждый день измеряют температуру тела и заносят данные в специальный журнал, а посетителям выдают средства защиты. Стали обрабатывать инструментов намного в связи с этими коронавирусами. Уделяем внимание на обработку больше. Теперь, чтобы постричься, найти свободную минутку недостаточно. Все строго по предварительной записи. Перед выходом из дома нужно обязательно оформить цифровой пропуск на сайте, указанном на экране, зарегистрироваться, внести данные, а затем уже указать причину выхода под новым номером 11. При клиенте даже можем показать, достать из стерилки обработанные инструменты. При клиенте можем обрызгать еще раз спиртом ножи у машинки, расчески те же самые, чтобы человеку было спокойно. Открыть двери в салоны красоты наряду с Татарстаном планируют и в Волгоградской области. Это не просто требование бизнеса, а социальная необходимость. Юлия Муратова, Ильшат Аюпов, ТНВ, Набережные Челны. Запасы специализированного питания для пациентов Казанского хосписа сокращаются с каждым днем. Сейчас учреждение продолжает оказывать помощь паллиативным больным в штатном режиме. Однако непростые условия коронавируса отразились на финансировании от благотворителей. Сегодня на призыв о помощи откликнулись участники акции «Мы вместе». Волонтеры закупили необходимые продукты для детского питания. Напомним, акция «Мы вместе» проходит по всей России. Любой неравнодушный может предложить свою помощь или оказать поддержку Казанскому хоспису. В связи с сложившейся ситуацией просто фонд Анжелы Вавиловой пока нет средств закупать. Я обращаюсь к вам. Если есть возможность, помогите нам в приобретении этих питательных смесей, которые очень поможет нам, нашим пациентам, как детям, так и взрослым.
В борьбу с пандемией активно включаются крупные предприятия республики. Причем помогают не только антисептиками и средствами защиты, но и продуктами, а также бытовой химией. Вот и крупнейший производитель чистящих средств Татарстана «Нафис» поддержал инициативу Рустама Минниханова оказать посильную помощь и безвозмездно передает 240 тонн стирального порошка, средств для мытья посуды и очистителей 160 больницам и поликлиникам всех районов республики. Отгрузка начнется уже завтра. Кроме того, компания уже начала поставлять продуктовые наборы 8 тысячам студентов КФУ и призывает последовать их примеру других. Самая главная идея в том, чтобы, собственно говоря, не остаться безучастным к этим проблемам, которые охватили все страны в мире. И как раз сегодня есть такая возможность каждому проявить то, о чем все думают и все говорят. Просто проявить себя в поступках. 40 тысяч рублей за коммуналку. Такие цифры в счет-фактурах увидели некоторые нижнекамцы. Главная статья расходов в платежке – отопление, хотя март выдался далеко не самым холодным. Откуда взялись пятизначные цифры и что теперь делать жильцам, разбирался Салават Мухаммадуллин. 2085. Эти цифры Эльвина Зарипова знает уже наизусть. В начале месяца она, как обычно, получила счет-фактуру. Только вот сумма была совсем необычная. Сразу 40 тысяч рублей. 30 из них за отопление. Откуда? По ее словам, в управляющей компании сказали, что пришлют сотрудника, который проверит счетчики. А если он придет и скажет, у вас счетчики рабочие, и что, мне 40 тысяч платить? Когда у меня у мужа зарплата 50 тысяч, а нам как жить дальше? Я в декрете сижу. Садики, квартплаты, ипотека. На это же тоже надо. Вот я не собираюсь, я даже не буду платить эти 40 тысяч. Пусть хоть что, я буду судиться. Но счетчики пока так никто и не проверил. В такой ситуации оказались практически все жильцы дома номер 121 по улице Мира. За март они должны по 15, 30 и даже 43 тысячи. За разъяснениями мы отправились в офис управляющей компании. Это вам надо в пресс-службу нашу обратиться. Пресс-службу? Да. А здесь это просто как офис, да? Ну, мы не уполномочены давать такие. После запроса в адрес руководства нам сообщили, что о проблеме знают. Подозревают, что такие суммы из-за неисправности тепловых счетчиков. В квартирах жителей будет произведен контрольный съем показаний приборов учета тепла. По результатам будет произведен повторный расчет сумм задолженности либо переплаты за отопление. Уже после этого точные данные придут жителям в счетах за апрель. Мы вернемся к этой теме, как только будут известны данные перерасчета. Салават Мухаммадуллин, Светлана Шумкова, Фахри Исламов, Ринат Сафин, ТНВ, Нижнекамск, Казань. Это новости Татарстана, и смотрите далее. Ласковый май. Может оказаться теплым. А это означает, что и летний сезон может наступить пораньше. Будет ли май жарким? Мнение специалистов выслушала Вероника Гайнудинова. Невероятная фантастика или вполне скорое будущее? Помимо актеров было буквально 3-4 человека. Многие совмещали роли. Но сам проект был достаточно камерным, поэтому мы справились. Каким получился сериал об Иннополисе и почему имеет успех в интернете? С его создателями пообщался Сергей Хайдаров. Несмотря на коронавирус и ситуацию на нефтяном рынке, производственные показатели Татнефти выше уровня минувшего года. Сегодня в Доме правительства во главе с Рустамом Миннихановым состоялось заседание Совета директоров компании. Как доложили, за год было добыто 29 миллионов тонн нефти. Чистая прибыль составила без малого 200 миллиардов рублей. Ситуация складывается непростая. Много решений придется принимать в ручном режиме. Об этом сегодня Рустам Минниханов заявил на заседании Совета директоров Татнефти Химинвестхолдинга. По итогам первого квартала этого года производство на предприятиях нефтегазохимического комплекса республики увеличилось на 8%. Положительная динамика по выпуску нефтепродуктов и пластмассовых изделий. Падение наблюдается по химпродукции и добыче нефти. В первом квартале выросли объемы нефтепереработки на 20%. Однако платежи базовых предприятий комплекса в бюджет республики сократились более чем в 2 раза. Основная причина падения прибыли у крупнейших налогоплательщиков. Вырос спрос на отдельные виды продукции в связи с коронавирусом – маски, защитные костюмы, лекарства и другие. В нынешних условиях есть необходимость оказать отрасли дополнительную поддержку, отметили сегодня на заседании. Ситуация непростая. Сложно пока сказать, что к чему. В ручном режиме нам надо будет принимать много решений.
Россия и страны СНГ вновь объединятся. На этот раз в честь 75-летия Великой Победы. 27 миллионов деревьев будут высажены на территории бывших союзных республик. Ровно столько солдат так и не вернулись с войны. Одними из первых в Татарстане к акции присоединились мамадышцы. Уже сегодня тут высадили 5000 саженцев. Близко не подходи ко мне. 2 метра дистанции. Семья Голубковых шутит. Не первый год сажают деревья вместе, но чтобы в масках, перчатках, да еще и соблюдают дистанцию, такое впервые. Самоизоляция лесникам только снится. Вот и сейчас нужно засадить без малого 1,5 гектара земли. А это 5000 саженцев. В Мамадышском районе 14 человек присоединились к акции «Сад памяти». Мой дед, я не знаю, потому что он не вернулся с войны. В честь этих, в честь всех, кто не пришел с войны. Оставляем немножко расстояния между саженцами. А это братья Юрий и Алексей. Мастера лесного дела. Им повезло больше. Деды и победу приближали как могли, и домой живыми вернулись. Мы ради этого сажаем лес, ради них. Люди работают, использование масок, перчатки и расстояние между работниками не менее 2 метров. Присоединиться к акции может каждый, особенно те, у кого есть садовый участок. Посадить дерево, сфотографировать его и выставить в социальные сети с хэштегом «Сад памяти дома». И тогда о вашем герое узнает вся страна. Так посадить дерево решила и семья Двойничковых. Выйти в лес не могут, режим самоизоляции. А вот перед домом, пожалуйста, посаженную липу тут же фотографируют. Снимок в соцсети. Надеемся, что она очень буйно разрастется, что будет радовать наш глаз. Чернов Александр, Чебышев Николай, Шигапов Сагдеп. И таких почти 9000. Это имена мамадышцев, которые так и остались на поле боя Великой Отечественной войны. В этом году посадят ровно 9000 деревьев, чтобы почтить память каждого. Саженцы уже зеленеют в Крыму, Дагестане, Ингушетии, Брянске. Всего будет высажено 27 миллионов деревьев. Столько человек погибли ради Великой Победы. Алия Хайрудинова, Александр Лобанов, ТНВ, Мамадышский район. Завтра в Татарстан придет южный циклон. Он, по словам синоптиков, принесет в республику сильный ветер, понижение температуры, дождь и грозу. Аномально холодный для апреля обещает всю неделю. Будет на 5 градусов ниже нормы. А вот каким будет май, знает Вероника Гайнудинова. Подоконники, они разные цветы, они, конечно, в марте и даже раньше марта некоторые. Цветы теперь не только на подоконнике, но и в саду. По наблюдениям Фании Шарафиевой, в этом году они расцвели раньше обычного на 2 недели. Вот и уборку в саду затеяла, собирается начать работу и в огороде. Грядки уже мы скоро начнем, на днях, наверное. У нас очень большие уже, вот такие большие стали. Но мы, наверное, будем посадить, если будет тепло, в мае. Скоро можно приступать к делам огородным, считает и Фарсель Зияддинов. Известный садовод уже 55 лет. Каждый день фиксирует погоду. Чтобы было так тепло, не помнит. С 3-5 мая по 15 мая основном большинство культур нужно уже сажать. Для этого нужно в саду должно быть достаточное количество влаги, ранование провести и мульчирование. Теплый май обещают синоптики. Причем температура, говорят, будет выше климатической нормы на 2 градуса. Правда, по словам метеорологов, таких рекордов, как этой зимой или в начале весны, можно не ждать. Средняя температура в мае порядка 11,5, до 12 градусов, вот так где-то. А осадков должно упадать, где-то порядка 40 миллиметров. А вот в ближайшие сутки в республику придет южный циклон. Заметно похолодает, а ветер усилится до 22 метров в секунду. Такой будет вся неделя. Татарстан будет находиться в передней части циклона. При прохождении активных атмосферных фронтов ожидаются дожди, утром и днем местами сильные и в отдельных районах с грозой. Ближе к выходным прогнозируют снег, а в ряде районов даже метель. Ночью минусовые температуры, а на дорогах гололедица. Потеплеет, говорят синоптики, через неделю. Тогда и можно будет браться за огороды. Вероника Гайнудинова, Алмазетдинов, ТНВ, Казань. Заглянули в будущее. В сети уже можно увидеть все эпизоды веб-сериала «Последняя программа». Он рассказывает о том, как может измениться жизнь человечества с появлением искусственного интеллекта. И он уже сейчас популярен в сети. Почему татарстанцы снимают сериалы для интернета и как Иннополис превратился в съемочную площадку? Сергей Хайдаров. Кто-то скажет, что это фантастика, кто-то, что вполне скорое будущее. Сценарий сериала «Последняя программа» рассказывает об ученом, который создал искусственный интеллект для того, чтобы сделать жизнь людей проще. Самое интересное, что ученый этот из Иннополиса, и все съемки сериала происходят именно в этом городке. Я проиграл битву за себя.
Может, хоть на презентации не стоило влезать в свои фирменные аналогии? Я не выбираю, когда это делать. Это и есть тот самый молодой ученый Стас, длинноволосый программист, создавший по сценарию искусственный интеллект. Приложение уже в сети. Наш покровитель остался доволен. Играет Стаса казанский блогер Кирилл Карамов. Для этой роли он сильно изменился внешне. Перед съемками я вдохновился Кристианом Бейлом. Это актер, который может похудеть для роли на 30 килограмм, а может располнеть для роли на 30 килограмм. Я решил отрастить волосы для роли и пополнять, но не специально. Как известно, цвет мира IT и Татарстана одинаковый. Зеленый. Здесь юмор переплетается с острым сюжетом и IT-терминами. Так и говоря, весь наш мир — программирование, и мы часть него. Над проектом работала небольшая команда под руководством казанского режиссера Тимофея Шарагина. На все ушел почти год из-за высоких требований к сценарию, который поднимает важные вопросы. Сейчас существует так называемая проблема черного ящика, когда ученые не совсем понимают, почему нейросеть приняла то или иное решение. Нам лучше бы, конечно, это понимать, потому что в ближайшем будущем многие аспекты нашей жизни будут зависеть от решений, которые принимает нейросеть. На экранах появляется часто, но в сериале дебют для нашего коллеги, ведущего рубрики «В сети» Армана Костаняна, это первый киноопыт. В фильме он сыграл друга и по совместительству коллегу Стаса. Роль не главная, но важная. Сама задумка сценария, то есть сериал очень классный, очень интересный, и она прям достойная. Вот. И, читая комментарии, понимаю, что действительно очень и людям нравится. И я сам как преподаватель, преподаю в Иннопольсе, и мои ученики тоже смотрят, и им тоже нравится. Сериал действительно, что называется, зашел в интернете. Уже сейчас там тысячи просмотров под сериями и благодарные комментарии. Увидеть татарстанскую научную фантастику в интернете может любой желающий абсолютно бесплатно. И, судя по отзывам, этот веб-сериал для многих стал отличным способом оставаться дома и не скучать. Сергей Хайдаров, Вадим Илларионов, ТНВ Иннополис. Тем временем, пока страна по-прежнему находится в режиме самоизоляции, в интернете появляются креативные ролики из дома. Очередную песню записали и российские звезды. Родион Газманов, Михаил Борисов, Корнелия Манго и многие другие спели про очереди в магазинах и про цены на имбирь. Карантин мы пересидим, раздавай добро, онлайн и победим. Карантин мы пересидим, раздавай добро. А у нас на этом все. Оставаясь дома, будьте в курсе всех событий вместе с нами. Еще больше новостей в наших соцсетях ВКонтакте, Инстаграм. Сейчас прогноз погоды. До встречи. Эта дыхательная практика помогает сохранять спокойствие. И она прекрасно подходит, чтобы заказать лекарства на farmland.ru. farmland.ru – гарантия качества и профессионализм. Татаринформ на любых мобильных устройствах. Новости, события, подробности. Доступные удобрения для садоводов. Совместный проект Joy Уралхим. Здравствуйте! В предстоящие сутки погодные процессы начнут меняться. И, увы, не в лучшую сторону. Подробности прямо сейчас. Хотите новый шкаф-купе? Качественно, в срок, да еще и со скидкой 20%. Звоните в Данил Мастер 2 167 166. Или приходите в Казань, Восстание 23. По данным сервиса Яндекс.Погода, в Бугульме, Бавлах и Азнакаево в предстоящие сутки будет облачно. Ожидаются осадки, местами сильные, 13-15 тепла. В Набережных Челнах, Нижнекамске и Елабуге также ожидается понижение температур и осадки в виде дождя. Днем до +8. В Агрызе, Менделеевске, Актаныше ожидается облачная погода. Пройдет дождь, местами сильный. Днем +8-13 градусов. В Арске, Кукмаре и Балтаси ожидается облачная погода и осадки в виде дождя. Станет прохладнее, всего +6. В Болгаре, Дрожжином и Буинске не обойдется без осадков и понижения температур. Ветрено. В Альметьевске, Чистополе и Мамадыше ожидаются дожди, местами сильные. Температура понизится до +8. В последующие сутки будет сыро и дождливо. К вечеру возможен мокрый снег. В
Казани ожидается облачная погода. Пройдут дожди, местами сильные. Ночью и днем около 6 тепла. Ветер северо-восточный, сильный, порывистый. Местами до 15 метров в секунду. Атмосферное давление в норме 750 миллиметров ртутного столба. Влажность воздуха 91%. Магнитное поле Земли неустойчивое. Берегите себя и оставайтесь дома. На этом наш выпуск завершен. Всего доброго!